Мои дорогие, хочу с вами поделиться такой информацией. Все дело в том, что эту траву я уже храню у себя дома достаточно длительное время. Я обязательно ее собираю на дачу у своей подруги, она ее выращивает, эту траву. Вот, и обязательно засушиваю. И эта трава называется исоп. Вот она появилась у вас на экране, девочки. Раньше она росла только в горах, где-то там, короче, на Кавказе. Сейчас ее научились выращивать и у нас в Белоруссии. Вы знаете, как-то один раз рассказала о том, что эта трава очень хорошо ее принимать при климаксе. Но все подняли такой вой и крик, что вы, только при бронхите. Да, действительно, трава исоп применяется при кашле и бронхите. И, собственно говоря, именно с этой целью я ее сейчас дома сушу. А вот то, что эта трава называется синим зверобоем, и это прекраснейшее средство, кстати, это одна из немногих трав, которую принимают при аллергии, что эта трава принимается при климаксе, при синдроме хронической усталости, может приниматься в виде настоев, может приниматься в виде отваров, а также из исопа делают масло, но оно, увы, очень дорогое. Вы знаете, я, наверное, скорее сейчас уделю внимание именно тому, как принимается исоп при аллергических реакциях. Так вот, берем 2 чайные ложки исопа и заливаем стаканом кипятка. Желательно это делать в термосе и настаиваем в течение 3 часов, после чего процеживаем и принимаем по 1/3 стакана 3 раза в день. Возможно, кому-то из вас эта информация будет полезной.